Как устранить скрип в деревянных кроватях с деревянными ламелями? За 36 рублей. Покупается в Леруа Мерлен или в любом строительном магазине пластиковый уголок 20 на 20 и крепим вот в то место, где ламели укладываются на опорные рейки. В частности, в икеевской кровати кусочек маленький здесь, большой кусочек и маленький кусочек с той стороны. То же самое с противоположной рейкой. Получается, что при нагрузке на кровать деревянный ламель больше не будет тереться и скрипеть об деревянный каркас кровати. Всем спасибо.